Добрый день, друзья! Сегодня по дороге в Венецию мы заехали в Мантую для того, чтобы провести один день в этом замечательном, ренессансном, маленьком, уютном э, городе. Этот город связан, прежде всего, его все величие и великолепие с именем э, семьи Гонзаг, э, которые правили этим городом с 14 -го по 17, буквально начало 18. -го столетия. Именно во время правления Гонзага, в семье Гонзаги здесь расцвел э, Ренессанс. Мантуя была одним из э, центров развития искусства Возрождения в Италии. Здесь начинал свою карьеру Рубенс. Здесь э, творил Андреа Мантенья, который был придворным э, художником в семье Гонзага. Он похоронен здесь недалеко в церкви Святого Андрея, которая находится. Рядом. В семье Гонзагов был и святой Луиджи Гонзага, живший в конце 16 столетия, прославленный церковью иезуит, умерший в возрасте 23 лет. Это приятный, замечательный город, в котором есть несколько памятников архитектуры, отличные крески, палаца т палаца Мы продолжаем наш путь в сторону Украины молитвой об Украине